Рокки, сегодня мы с тобой пойдем в зоопарк и будем смотреть на животных. Ура, я так давно хотел сходить в зоопарк. Для начала нам надо купить билеты. 2 билета, пожалуйста. Пойдем. Рокки, смотри, кто это? Да это же зебра. Отстань от меня! Не надо меня нюхать! Гонщик, зебра не опасная, она не кусается, ее не нужно бояться. Ну давай посмотрим, кто тут еще живет в зоопарке. Ух ты, смотри, какой красивый тигр! Гонщик, тигр это хищник, он очень опасный. К нему близко к клетке лучше не подходить. Ой, как страшно, он рычит. Ну пойдем дальше посмотрим, кто тут есть. Гонщик, смотри, кто это? Да это же слон, смотри, какой большой слон, какой у него длинный хобот. Какой огромный. Ну пошли посмотрим дальше, кто тут еще есть. Ребята, а как называется это животное? Правильно, это корова. Корова питается травой, ее можно не бояться. Ребята, а если вам тоже нравится в зоопарке, тогда поставьте лайк. Ух ты, смотри, какая длинная шея. Да, это же жираф. Жираф питается листьями на деревьях. Он очень красивый. Ну ладно, пойдем дальше. О, смотри, а кто это у нас? Это же лошадь! Лошади очень добрые и ласковые. Если очень аккуратно подойти, то их даже можно погладить. Главное не подходить к ним сзади. Смотри, это же царь зверей, лев. Да, лев очень опасный хищник. Близко к клетке к нему лучше не подходить. Это же барашек. Барашек очень безобидный, он добрый, у него очень мягкая шерсть, и он питается травкой. Мне очень сильно понравилось в зоопарке. Я хочу сходить сюда еще раз. Напишите в комментариях, какое у вас любимое животное. Ребята, если вам тоже понравился наш зоопарк, тогда подписывайтесь на наш канал и смотрите следующие мультики. Ведь впереди еще будет много интересного. Пока-пока, ребята!